Друзья, всем привет! Ну что сегодня, да, друзья, сегодня, в 23.00, відбудеться матч Кубка світу ФИФА среди молодежи. Групповая этап, группа Б, друзья, другий тур. на назову вже уже другой тур тур. учили Чили, Валь Вальпараисов, принимает матч Панама Ю-20, Украина Ю-20. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Панаму, про Україну. Давайте про все будемо говорити по порядку. До речі, цей кубок да? Чемпіонат світу. Ну, це чемпіонат світу, чемпіонат світу з футболу U 20. Розпочали 27 вересня. Україна якраз то обіграла у першому турі Республіку Корею. Обіграли підопічний Дмитра Михайленко свого суперника з рахунком 1-2. Синчук на 13-й хвилині матча, відкрив рахунок у матча, Пищур по двое в провагу Украины, за Республику Кореї забивал Ким. В принципе, если так, знаете, подавиться статистику того матча, то 10-12 по удару, 4-5 ударов в площину провага Украины, володіння Улудине Кореї. Кореи, 54-46, 3 5-0, Погулюємо шансом 1 0. Ну, якось, друзі, так. Да, якось так. Україна здобула перемогу. А, до речі, Панама програла Парагвая 20 з рахунком 3-2. Перестрелка така була. Круг на 5-й хвилині відкрив рахунок матчі. На 42-й хвилині матчу Майдана Мандієда зрівняв рахунок у матчі Гонсалес. Вы в Парагвай вперед. Потім отыгралась Панама на 76-й хвилині. Але принес парамогу сама Парагвая. Ну и статистика усть такая. Да, мячем больше володіли гости Панама, номинальный гость Панама, да? Но по ударах Парагвай переиграл Панаму 18-12, 9-4 удары в площину, 4-1 22 2-2 за голевыми моментами. Плюс у Парагвая одна на нагода была не Речи, друзья, турнир. Закінчиться 20 жовтня. 20 жовтня відбудеться фінал о другій годині ночі. А бачимо, що тут одна 8 у нас розпочинається з 7 жовтня. Ну, до 6 жовтня буде зіграний відповідно груповий етап. Ось так і тут збірні України, до речі, в третьому турі Україна буде приймати Парагвайну. номінально, як би вдома, де до Україна буде. Вот играть-то будет, в принципе, на стадионе Мартинеса Параданеса. Вот. Ну, а Но, соответственно, Украина Парагвай, Корея Панама. Это вот у нас, друзья, будет решальный третий тур, который стартует 3 жовтня. есть Украина в пятницу играет с Парагваем, у Панамы игра с Республикой Кореи. Вот друзья кость ну и давайте взагали подумаем. тут группы группа а Покши, япония это чили лидеры после первых турах Зеландия, египет по 0 балловцы группа а группа б парагвай и украина еще лидеры ну да украина убегала корею парагвай панаму по три очка а моя парагвай это украина ну друзья иногда еще первые два места проходят далее но третье четвертое места покидает это чемпионат света 20 и пока еще Украина то Парагвай проходит. Далее, но, ну, понятно, делать только первый тур, еще два тура впереди. Вот, и на Украину чеку дуже сегодня важливый матч против Панамы, а потом еще и выезд против, ну не выезд, а матч против Парагвая. Вот. Группа C, Марокко и Мексика лидеры, бразильцы и испанцы 3-4, хотя у Мексики и у бразильцев по одному очку, у Марокко 3 очка, у испанцев 0. Парагоя по патречка, японии учили патречка. Группа Е США Фран... Франция по А США там разгромила там, бачите, 9-1 там своего оппонента. Вот, поэтому разгромили как раз то Даже не простого суперника. Вот. ЮАР 0 очков. Фран... Франция США патречка. Группа Е в Колумбии Норвегия патречка. Судская Аравия Нигерия по 0 баллов. Друзья, вот такой дуже интересный э, кубок света ФИФА среди молодежи відбувається зараз. Вот. ну, это чемпіонат света молодежный чемпионат света ю-20 был молодежного чемпионат Европы ю-21, да, В Да Сейчас чемпионат света среди молодежи ю-20, вот. Ну, а что сказать про последний матч Панамы, то они не, удвор... не удовлетворительны. Четыре поразки, 1 ничья. Ну, но они сейчас колумбийцами. Ну, Панаме я проиграл Суды Аравию, 23 Франции проиграла, Ю-20. Это Суды Аравия, команда Ю-23. Ну, это команда Панама Суды Аравия, 23 проиграла у 2 Французам Ю-20 проиграла 1-2 своим проиграл и Конго Ю-20-0-1. С колумбийцами расписали ничью, проиграли, соответственно, проиграли и сегодня матч против Украины. Украина играла там товарищеский матч с Норвегией. 25 березня 1-0 промогла Украина. 1-1 США было. И 19-10 червня 25-го року. Ну и перемога, перемога, какая перемога над Республикой Кореи с 1-2. Украина обиграла Корею. Неимоверный успех для украинской сберии Ю-20. Друзья, невероятный успех. Ну и сегодня еще одно испытание. Я, друзья, как-то, знаете, не снимал видео про Корею в Украине. не снимал про а, вот, этот чемпионат свиту среди молодежи Ю-20. Тому то раз вибачь, это матч Кореи, Украина такой же, наверное, его не углядав. А вот, то раз но, конечно же, след поговорить про этот клубный, прошу прощения, про этот чемпионат Свифта, да, Кубок Свифта, ФИФА среди молодежи. Я хочу про это поговорить, тем более Украина здорово выступила против Кореи, есть абсолютно все шансы, что наша сборная сможет выйти из группы. Вот, если сегодня Украина обыгрывает Панаму, то, в принципе, я думаю, что уже все. Если Украина обыграет Панаму, то одной ногой она уже там выходит с группы, да и так она, наверное, и будет, 100%. Вот, на еще Корея обыграет Парагвай в том выпадку. Ой, Салай Панама, зачем еще она програла, она ну, разумеется, Панаме сейчас потребно перемогать, и Панама, конечно, понесется в атаку, Панаме, конечно, потребна только перемога. Але і Україна буде грати тільки на перемогу, тому в принципі, що, що, що взагалі це все означає? Це все означає те, що обом командам потрібна тільки перемога, ну, більш, звісно, по намі. Україна, Ну, Україна може нічого влаштує. стратегічно, якщо ми зараз беремо стратегічно, то можливо, стратегічно нічя. Украина что, Если мы сейчас берем стратегию, э, но если брать конкретно этот матч, то, в принципе, думаю, что и Украина не против победить. И уже перед матчем против Парагвая так успокоиться, э, вот и биться просто уже с ними за первое э, за первую позицию. Вот. Хотя, звичайно, еще матч параллельный между Парагваем и э, Республикой Кореи. Он дуже будет важным этот матч. Республика Корея и Парагвай это хорошие, прекрасные команды. Конечно, для Украины этот матч такой же их не имеет значения стратегически. Да как, как они сыграют, это неизвестно. Вот. Ну, в будь упадку Еще мы зараз первый матч. Наши спорные. Друзья, еще берем матч для украинского сборной. Это головное. Звичайно, еще тут не но думаю, что педагогичный Дмитра михаленко но что тут на перемогу. Потребно перемагати, и потребно все таки закрыть питання выйти из группы, выйти в одну восьмую и там же чекать на своего оппонента. Ну а Панама, конечно, понесется в атаку. Панамі уже надо идти в банк, им уже все, им уже терять абсолютно нечего, поэтому тут, знаете, друзья, я прав прям что Панама полетит просто в атаку, просто в живобанк. Тут, ну, там еще, друзья, втрачат и ничего. Або, або все, або ничего, как, как говорится. То есть тут точно Панама будет рисковать. Ну, Украина, думаю, свои контратаки получит. Но все думаю, что Украина эту игру все равно будет вести. И мячом больше владеть, думаю, будет там Украина атаковать. Думаю, больше будет Украина. вот, друзья. А у меня будет знаете одна думка. Дивіться, видуя правагу Україні. видуя перевагу Україні. думаю, що Україна як мінімум по нами не програє. То есть такая моя думка. То есть, то, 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 конечно, труза, ничего я не выключаю. Да и в загалі цим Почему с мне сердце подсказывает, что, знаете, вы сдобуде какое-то України? Ну, ничему сердце наветь предсказывать, что это будет какая-то перемога 1-0. Десь так. Знаете, а чему из меня так сердце дает и Что Украина десь так 1-0, десь так минимально, десь так важко. Ну, на характере думаю, что все-таки Украина с тремя очками закончит сегодняшний матч. Который, дарю честь, будет всего 23 0, -0. Вот Такой поздний час ведь будет этот матч. Завершится он близко години ночи, вот. Ну и дай бог, да, будем сподіватися на то, что и справді Украина да будет позитивный, так и знаете, результат и, соответственно, сможет, может уже гарантировать себе, ну, как минимум уже второе место, да, а это уже путевка в плей-офф. По нами доброты, хорошая Сбирна, хорошая Украина, такой же Украина, да, доброты. Вам, друзья, доброты, любви, счастья. Ну, вот, желаю. А вот. Поэтому, да, друзья, желаю вам всего наикращего. берегите себя. Все таки друзья, доброты вам. Пока.